Теперь послушайте теперь послушайте о том что я говорю у нас меняется все в жизни у нас меняется мир если у нас было время причем по историческим меркам совершенно недавно когда люди убивали друг друга железным оружием, и видели глаза противника, следующий шаг был создание стрелкового оружия. Убивали человека на расстоянии. Так, так, а вот та самая автомат Калашникова в цивилизованной Украине служит захисту национальной безопасности. А автомат Калашникова в Дыгой Украине есть брою, которая используется против политических оппонентов. Потом было придумано атомное оружие. И на правительство стало привлекать ученых-физиков, вот таких, как мы с вами. Вот Я закончил Ничего, Московский да. инженерно-физический институт. Нет, Первое образование математики. И весь мир знал фамилии Оппенгеймера, Нильсона Бора, Курчатова, Сахарова. Сейчас поменялось время. И вот посмотрите, каждый раз ведение войны становится все более все более беспринципным. Тут вейн, потому значит. что это идет информационная война и не правительственные организации из государств за мировое доминирование и к сожалению и к счастью и к сожалению ни одна страна где была проведена 19-летняя революция назовите мне где бы она вот в последних там лет 5-6 привела бы к каким-то лучшим эхо. я эхо. могу да. сказать в да. богатых там прослушайте в... я записала закру... да. так провела вот и на сегодняшний момент идет информационная война. И, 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 привлек, и привлекаются совершенно другие творче. специалисты. Если мы раньше знали опенгеймера, сейчас мы знаем Алекс Роса, Фил Брайна. Э, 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 вот. Других вот. специалистов, которых привлекают как Хаберман, психологов, знаем как политологов, которые Добрый. приезжают а знаете, организовывают революцию. Кто